У кромки над самым морем сосна вековая устала, одна небосвод обнимала и этим мирилась с горем. Был камень под ней источен, и яма размыта дождями, струились ручьи под корнями, чтоб только однажды ночью она подалась. Волны синие ее подхватили в потьмах, кружили, бросали, носили на грубых соленых руках. И кто-то жесток и резок сказал, что судьба наша — прах. Но чудный зеленый подлесок пророс на крутых берегах. Из зернышек к солнцу взносило иголки и ветви. И вот у них было довольно силы, чтоб снова объять небосвод.